Можно сказать, какие э, заболевания не могут вызвать бактериальные токсины. Бактерии чаще всего паразитируют на э, барьерных органах, это пищеварительная система площадь 1300 квадратных метров, это дыхательная система площадью 130 квадратных метров, это кожа площадью 1,5-2 квадратных метра, но ну, это мочеполовой тракт, поверхность которого меньше, но там тоже условия для развития различных бактерий созданы. И фактически паразитируя на этих органах, они могут вызвать любые изменения. Начиная от банальных воспалительных процессов, заканчивая язвами, некрозами и различными другими проявлениями. Но этим бактериальные токсины не ограничиваются. Они могут сосаться в кровь и воздействовать на любые системы жизнеобеспечения. Если мы берем пищеварительную систему, то первый орган, который должен нейтрализовать эти токсины, это печень. Печень у большинства людей работает не самым лучшим образом, поэтому страдает и она, и страдает весь организм после того, как токсины проходят этот печеночный фильтр и распределяются по всему организму. Следующий этап движения токсинов из пищеварительной системы – это дыхательная система, и там жестко снижается иммунитет. Если взять статистику, то э, по частоте случаев нетрудоспособности… Заболевания пищеварительной системы очень активно конкурируют с заболеваниями органов дыхания. И понятно почему. Самые населенные бактериями места это желудочно-кишечный тракт, а самый первый орган фактически после печени, который получает токсический удар, это органы дыхания. Если взять восточную медицину, то меридиан легких связан с меридианом толстого кишечника. То есть все понятно, наши предки знали э, первопричины развития многих болезней, вот, и предупреждали о том, что хочешь лечить органы дыхания, займись своей пищеварительной системой. Что дальше? Дальше токсины разносятся по всему организму и нарушая деятельность отдельных клеток, органов или систем органов, могут провоцировать любые заболевания, известные на сегодняшний момент. Поэтому, чтобы не заниматься лечением ну, примерно 30 тысяч известных на сегодня заболеваний, важно оценить состояние микрофлоры на коже, в органы дыхания, пищеварительной системы и отрегулировать его, чтобы количество патогенных бактерий было минимально, а количество сапрофитных бактерий было максимально. Именно в конкуренции и в преобладании сапрофитных бактерий, то есть условно патогенных, над патогенными залог здоровья человека. В конкурентной борьбе, пока они борются между собой, подавляя друг друга, количество токсинов будет меньше, а жизнь человека спокойнее, в том числе и по различным заболеваниям.